А у вас получается вставать по будильнику? Вот уже 3 года мое утро начинается с битвы между мной и ним. Кажется, кого-то пора отправить в нокаут. Let's go! Стакан воды – мой первый союзник в борьбе с сонливостью. Телефон с будильником отодвигаем подальше от себя или же отправляем на другой конец комнаты для нужной мотивации и подъема из кровати. Заменяем мелодию на приятную и бодрящую, от которой мир будет казаться добрее, а телефон целее. И мой финальный ход – контрастный душ. От сонного хомячка до бодрого льва. Будильник, ты проиграл. А какой ваш способ бодрого подъема? Поделитесь.